Ла-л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 а. Добрый вечер, сябры! У няни Полинки усё под контролем и усё по распорядку. Так, сдается, у нас все готово, и можно уже маленьких горес кликать до стола. Топа, Бусли, где вы? Добрый вечер! Привитание, Буслик! А где твой сябр Топа? Ты его не бачил? Ой, бачил, а я он вельми занятый. Так, и чем можно таким займаться, как до вечернего чаю не прийти? Ты, Полинка, на его не сварися. Я он вельми важной справой занятый. Я хочу зараз же доведаться, что за важная справа у нашего Топы. Привитание, Топочка! Привитание, привитание! Тое, что треба! Топа, ты чего до себе усе цукерки тягнешь? Это я для усіх поставила. А я не для себе, я для сябров цукерки беру. Так, мне еще пирожку дайте и булочек со сгущенкой. Топочка, какие сябры? Где яны? О, гости до тебе пришли. Тады кличик до нас. Разом почастуемся и чаем, и булочками, и цукерками. Сюды, Ханни! Яны в нашем покое не зместятся. Их вельми много. Я сам до их пойду. А что это за сябры? Мы с ними знакомые? Знакомые. Так. Это птушки. Что живут у нашем дворе? Птушки! Так бы одразу и сказал. И ты для их весь день сюрприз рихтовал? Так и было. Так, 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 что за сюрпризы? Чому я, няня Полинка, ничего не разумею, ничего не ведаю? Зараз же все рассказывайте. Топа, показывай, что ты самый раница майстровал. Добро, хвилиночку. Вы что-нибудь разумеете? Сябры, птушки, цукерки. У няни Полинки все под контролем, а вы меня просто заблытали. Ой, няня Полинка, и ты не хвалюйся. Зараз Топа вернется и тебе разблытает. Так, приберите кубки с подочки. Мне кормушку треба поставить. Ого-го! Топа! Ты, оказывается, таки майстер. А, дякуй. Я змайстровал такую кормушку сам. От початка и до конца. Теперь ее присмаками наполнить треба и у дворы подвесить. Уявляю, як птушки тебе дяковать будут, правда? Сдается, я починаю разуметь, а докладней разблытваться. Топочка сябрую с птушками, зараз им холодно, и он вырашил змайстровать для их кормушку. Ой. Правильно, Полинка. Только все ровно, у меня нечто не сходится. Ой, и что не сходится? Я не разумею, кого Топа хотел почастовать цукерками и булочками. Ой, ну что тут незразумелого? Все смачное, я хочу сябрам птушкам отдать. Ой, ой. Ой-ой-ой, что с тобой? Со мной? Со мной все добро, а вот птушкам потребна допомога. Правильно, да ну я и подрыхтовал для их столовку, палац. Так, Топа, ну вот сам от присмаку отмолился, как пернатых сябров накормить. Ни у яким разе, вот это птушкам нельга давать. Няня Полинка, тебе что, шкода? Топочка, и для тебе, и для Буслика, и для птушек мне ничего не шкода. Ну вот что ты тогда все со стола пробираешь? Потому что от солодкого птушки могут захвореть. Правда? Так, и замест доброй справы можно великой шкоды наробить. А Топа уже кормушку змайстровал. Тут ён вядома малайчынка, а вось прысмакі з булочек і цукерак птушкам не падыходзіць. Ну а што тады можна птушкам у кармушку насыць? Ну глядзіце, птушкам нельга нічога салодкага, салёнага, смажанага. Лепш за ўсё іх частаваць зярняткамі проса ці аўса, а яшчэ семечкамі сланечніка. Смакота якая! Так. А яшчэ птушачкі падзякуюць за арэшкі. Арэшкі? Ці крошачкі белага хлеба. А, ну гэта ў мяне ўсё ёсць. А я ведаю, што ў нашым двары жывуць сінічкі. І зімой яны любіць ласавацца кавалачкамі несалёнага сала. Дякую, Полинка, за подказку. Только сябры памятайте, треба каждый день чистовать птушек. Каждый, каждый день. Ну, я не забудусь. Обяцаю уважливо сочить, как бы моей столовой для птушек ежа заусёды была. Малайчинка! А теперь давайте мультфильм поглядим и сами трошечки почастуемся. Ты думай,
И после доброго мультфильма час рыхтоваться до сну. Мяне с самого ранку разбудите. Я понесу кормушку с почастунками для птушек. Добро. А зараз чистим зубки, мыем тварики и уложечки. Добраноч, сябры. Цікавых вам снов, маленькие. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползает куда далекий, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек радостные, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, Каля, мамы, тихо-тихенько лежи. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.